Некоторые утверждают, что Бодхичитта Виварана, тот текст, по которому мы пройдем, не был написан Нагарджуной, потому что ни один из его последователей или учеников этот текст не цитировал. Но когда индийские ученые комментировали сутрические учения, они не цитировали тантры. А этот конкретный текст, разъяснение Бодхичитты, это текст тантрический, это объяснение, связанное с тантрами. Разумеется, в Мула-Мадьямака Карике мастер Нагарджуна дает учение о пустотности. Данный текст также содержит учение о пустотности, которые в точности созвучны тем учениям, которые записал сам наставник Нагарджуна. Данный текст Бодхичитта Виварана затрагивает тему практики Бодхичитты, и в частности описывает систему уравнивания и замены себя и других. На основе этого текста, а также учений, содержащихся в драгоценной гирлянде Ратнавали, наставник Шантидева в своем руководстве по образу жизни Бодхисаттвы также сосредоточился на порождении Бодхичитты посредством метода уравнивания и замены себя и других. Так что мы можем сказать, что источником, на который опирался Шантидева, были данные тексты Нагарджуна. В том же, что касается пустотности, непосредственного постижения и непосредственной реализации окончательной Бодхичитты, для того, чтобы понять пустотность, нужно суметь отказаться от любых преувеличенных философских идей, основанных на преувеличении. Идей, которые содержатся в учениях школ реалистов, где утверждается, что вещам присуще некое объективное истинное существование. Есть также философские школы, которые, отрицая какое-либо истинное существование, какое-либо внешнее существование вещей, все равно утверждают, что неким истинным существованием, сущностным бытием обладает ум. Такие положения в Бодхичитта Виваране также отвергаются. Мне этот текст кажется превосходным. Я получил устную передачу на этот текст, хотя и не получал комментария или разъяснения, которое сопровождало бы устную передачу. Хотя такого рода передача комментария не существует, не подразумевается, что мы не можем изучать текст. Ведь Сутра Праджняпарамиты в 8000 строф, как утверждается, в Центральном Тибете передачи не имела. Сутра Праджняпарамиты в 8000 строф не имела устной передачи в Центральном Тибете, но со времен Янгдзина Ешигилсена, наставника 8-го Далай-ламы, эта устная передача появилась. Появилась устная передача на этот текст Праджняпарамиты. Как я обычно говорю, я ученик и последователь мастера Нагарджуны, так что стараюсь как могу использовать его писания и давать по ним учения. Как в случае с данным текстом Бодхичитта Виварана, и разъяснение Бодхичитты, толкование Бодхичитты.
qui explique en grand détail la vue de la voie du milieu. Il y a également le Ratnavali, le Rinchen Trawa, la guirlande des joyaux, qui, dans le premier chapitre, explique en grand détail ce qu'on ne trouve pas dans certains autres de ces enseignements, les 10 actes non vertueux qui doivent être évités, la façon dont on doit s'abstenir de boissons intoxicantes et autres préceptes destinés à une conduite vertueuse. Ensuite, les autres chapitres, 2e, 3e, etc., étaient une instruction donnée à un roi de l'époque et donc sont principalement des instructions pour mener de manière vertueuse les activités du monde. Et alors, en ce qui concerne le texte que nous allons étudier aujourd'hui, le commentaire de l'esprit d'éveil, certains ont mis en doute son authenticité ou son attribution à Nagarjuna du fait qu'on ne trouve pas dans les écrits des disciples de Nagarjuna de citation de ce texte, alors qu'on s'y attendrait. En fait, la raison principale, c'est sans doute que ce texte appartient aussi à la catégorie des enseignements liés au mantrayana et que la plupart des disciples directs de Nagarjuna écrivaient leurs commentaires dans la sphère plutôt des sections des tantras, des sutras, pardon. Et donc, de ce fait, il est compréhensible qu'il ne cite pas particulièrement ce texte. Mais si on regarde le contenu et le style de ce texte, à mon sens, il est clair que le sens est identique à celui que l'on trouve dans le texte racine du Madhyamika. En quoi ce texte, quelle est sa particularité? C'est notamment qu'il enseigne les 2 aspects de la bodhicitta, de l'esprit altruiste tourné vers l'éveil, à savoir l'aspect, la vérité, la bodhicitta absolue et la bodhicitta relative. Également, ce texte introduit la pratique tout à fait particulière de l'échange entre soi et autrui pour progresser dans cette pratique. Donc instructions qui ont été reprises, qui ont servi de base à Shantideva pour expliquer en détail cette pratique de l'échange entre soi et l'autre dans le Bodhicharyavatara, l'entrée sur la voie de l'éveil. Alors, en ce qui concerne l'aspect absolu de la bodhicitta, il est fondé sur la compréhension de la vue de la vacuité, qui doit donc d'abord être établie pour pouvoir engendrer ou pratiquer cet aspect ultime de la bodhicitta. Et cette vue de la vacuité, donc, elle est indispensable à l'époque surtout où parmi les Tirthikas, la notion d'un Atman, d'une entité individuelle qui existe en dehors des 5 agrégats psychosomatiques du corps et de la conscience, était prévalente. Et donc, il fallait une vue de la vacuité qui réfute cela. Et pour ce faire, le Bouddha donc, a procédé d'une manière graduelle en contredisant les aspects les plus grossiers de l'attachement au soi, et puis peu à peu, jusqu'à la voie médium de Madhyamika, en réfutant de manière donc de plus en plus subtile des aspects de ces attachements. Alors ce texte ici, donc le commentaire de l'esprit d'éveil, c'est un texte qui est à la fois vaste, profond et également concis, et que pour moi je trouve tout à fait extraordinaire. Alors il n'y avait pas il y a une tradition, une transmission par la lecture de ce texte, mais il n'y avait pas jusqu'à récemment, il n'y avait donc pas une transmission vivante sur l'explication de ce texte. Néanmoins, c'est quand même, ça serait très triste si un texte aussi précieux existait et qu'on le laisse un peu comme lettre morte, comme s'il n'existait pas en s'abstenant de l'expliquer. Et de plus, il y a des précédents dans l'histoire, par exemple
la tradition de l'explication de la Prajnaparamita en 8000 vers s'était interrompue, mais elle a été remise en vigueur par Его святейшество говорил о том, что не сохранилась устная передача, связанная с комментарием на сутру совершенства мудрости в 8000 строф. То есть, хотя сама сутра передавалась, не было устной передачи, связанной с комментарием, но эта передача комментария вновь возникла в связи с деятельностью Янгдин Еши Гелцена, наставника 8-го Далай-ламы. В том, что касается начальной строфы текста, она извлечена из 2 главы коренной тантры Гухья Самаджи. Это глава учения, в которой спросил Вайрочана. В написанном Чандракирти комментарии к коренной Гухья Самаджи тантре, комментарий, который называется «Яркий свет», комментарии даются с точки зрения 4 режимов и 6 альтернатив, так называемых 4 режимов и 6 альтернатив. Четыре способа или 4 режима — это буквальное объяснение, общее объяснение, скрытое объяснение, объяснение скрытого смысла, объяснение окончательного смысла. Тема, которой посвящен этот текст, как и утверждается, это Бодхичитта, но здесь под Бодхичиттой подразумевается не условно Бодхичитта, как мы ее понимаем, не устремление к становлению Буддой ради блага всех живых существ. Не об этой Бодхичитте здесь идет речь. В Гухья Самаджи тантре используются 2 слога «вам», которые можно интерпретировать с точки зрения нераздельности, пустотности и блаженства, и с точки зрения нераздельности 2 истин. А здесь под 2 истинами подразумевается то, что мы уже упоминали. 2 описанных нами ранее принципа объединяются как единая истина. Второй же аспект, который здесь подразумевается, это иллюзорное тело, которое объединяется, сопрягается с мудростью блаженства и пустотности. В практиках стадии завершения мы используем понятие изначальной мудрости. То же самое также называют окончательной истиной или высшей истиной. А иллюзорное тело относится к истине условной. Эти 2 истины объединяются. И здесь под нераздельностью 2 истин подразумевается единение блаженства и пустотности и иллюзорного тела. Так что окончательная Бодхичитта здесь подразумевает то самое, что символизирует слог «эвам», символизирует слоги «эвам», единство, блаженство, нераздельность блаженства и пустотности.
В свете этих объяснений нам необходимо установить смысл пустотности. Manière d'expliquer les textes mot à mot, selon le sens ultime, etc. Par exemple, il y a un commentaire qui s'appelle Dunsel, qui est un commentaire sur un texte de Chandrakirti, qui est un commentaire mot à mot. Et donc ici, il s'agit donc d'un commentaire sur l'esprit d'éveil. Alors l'esprit d'éveil, la bodhicitta, a ici un sens quelque peu différent du sens qu'on trouve généralement dans les sutras. Et ici, je pense que ce sens peut se référer à deux concepts différents. L'un est l'unité, l'inséparabilité de la grande félicité et de la vacuité que l'on trouve par exemple dans les deux lettres, deux syllabes qui ouvrent certains tantras, les syllabes et wam, qui représentent donc ces deux aspects de la félicité et de la vacuité inséparables. On peut aussi l'interpréter, parler de l'union indivisible des deux vérités, la vérité relative et la vérité ultime. Alors, en ce qui concerne le premier aspect, l'union de la félicité et de la vacuité, on peut parler de la luminosité fondamentale qui est la nature donc ultime de l'esprit et dont la nature est aussi vacuité et qui est l'aspect absolu de la réalité. Maintenant, quand on parle des deux vérités, c'est donc la vérité ultime qui représente aussi, dont la réalisation amène à la dimension absolue de la bouddhéité, et la vérité relative dont la réalisation ultime mène à le corps formel, la dimension formelle de la bouddhéité. Dans ce qui concerne de nouveau l'union de la félicité et de la vacuité, on a dans le plan absolu la réalisation de la luminosité fondamentale de l'esprit et en vérité relative la pratique du corps illusoire. Et là, l'essentiel est de comprendre que fondamentalement, du point de vue de leur nature, ils sont inséparables et ce ne sont pas deux choses différentes. Donc, je pense qu'on pourrait expliquer ce titre, commentaire de l'esprit d'éveil, en le remplaçant de façon explicative par l'établissement avec certitude de la vacuité de tous les phénomènes, de tous les objets, qui représente, qui indique véritablement le sens de ce qu'on entend ici par bodhicitta, par esprit d'éveil. Okay. Now time come for lunch. Пришло время обеда. Non, c'est l'heure du déjeuner. So, lunch and ourselves eater. Обед. Мы, поедающие, действие, принятие пищи. Ничто из этого не существует так, как видится. И с этой точки зрения нет вкушающего пищу, нет обеда, нет действия употребления пищи. Il y a le déjeuner lui-même, l'acte de manger et celui qui mange, donc l'objet, l'action et l'acteur, et que tous sont dénués d'existence propre. Donc il n'y a pas de déjeuner, pas d'acte de manger et personne qui mange. Практикуя совершенство мудрости, упражняясь в пустотности, при окончательном анализе мы не обнаруживаем ни руки, ни огня, ни ожога. Но с точки зрения условной, засунув руку в огонь, вы обожжетесь.
Реалисты, школа реалистов утверждают, что утверждение об отсутствии сущностного бытия в вещах подразумевает нигилизм. Мадхьямака, однако, утверждает, есть вещи, которые лишь обозначены с помощью названий, имен и концепций. И потому эти вещи не имеют никакого независимого существования. Независимого существования нет. И эти два аспекта, пустотность и условное существование, посему совместимы. On évite de tomber à la fois dans le nihilisme et dans l'attachement qui naîtrait d'un matérialisme réaliste. Размышляя над пустотностью, Et donc on comprend que les choses и утверждая, что вещи зависимо существуют, et c'est ce qui nous permet de nous libérer вы отрицаете какое-либо объективное существование явлений. et à ces choses. Но если вы говорите о том, что пустотность подразумевает зависимое существование, вы также можете рассуждать и обо всех вещах условных. Donc si possible, nous essaierons de reprendre, non pas à 1h30, mais dès 13h. Если возможно. Я вот здесь, что хотел бы продолжить в 13 часов по местному времени, то есть в 2 по московскому.